Да, заводится очень плавненько и тихо. Так, теперь поддай, послушаем. С места максимум 4. Отсечка оборотов? Даже в гиперкаре за 2,5 ляма фунтов отсечка оборотов. Такие нынче порядки. Ну что ж, послушаем, как звучит тут болид Формулы-1. Пускай Дэйв подаст оборотов. Подай. Так, ладно, Шас, твое авто, по-моему, звучит похуже, правда? Да, да. Ну что, приступим? Начнем заезд. Давай. Погнали.